Що таке iGov? Це портал державних послуг, на якому вже реалізовано більше 150 послуг державних в електронній формі. Це все, цей весь проєкт реалізовується силами волонтерів і за кошти волонтерів. І цей проєкт підтримується усіма владними органами України, адміністрації президента, Кабінетом міністрів і всіми владними структурами на місцях. Взагалі, ініціатором стали волонтери. Одним із головних волонтерів є Дмитро Дубілет. Він ідейний натхненник цього проєкту. Він цим живе, він дуже горить і він дуже хоче допомогти Україні перевести всі послуги державні надання в електронному вигляді. Він поставив собі таке на меті до кінця 2016 року. Усі послуги, яких більше 1200-1500 перевести в електронну форму. Це зменшить корупційну складову при наданні цих послуг. Це дуже позитивно скажеться на отримувачах цих всіх послуг. Зменшаться це, це черги, це дуже зручно. Не треба нікуди ходити, не стояти в чергах. Можна вдома, свого комп'ютера, подати заявку на отримання тої чи іншої послуги і її отримати. Основні пілотні областя, в яких це впроваджується і вже впроваджено, ну, перше, це. Дніпропетровськ, звідки родом є Дмитро Дубілет. Там сама більша кількість цих послуг, вже більше ста. Далі Львів, Тернопіль і Миколаїв. І в Києві так само. Але зараз вже дуже активно. Це розвивається в всіх областях. Людина подає заявку на отримання послуги, виконавцю, сидячи на робочому місці, приходить заявка. В нього є конкретні терміни, коли він має її виконати цю заявку. Якщо він не виконує ці конкретні терміни, йде ескалація інцидента, тобі ж, йде інформування його керівнику, що таким то співробітником не виконана така заявка. Далі керівник так само втручається. Також є підтримка кол-центра, де будуть. Волонтери, яких ми будемо залучати, контролювати, телефонувати цьому співробітнику, питати, чому він не виконав вчасно це завдання. Але я вважаю, що цього не буде, бо ну буде все вчасно. Вже просто не буде можливості ухилитися від вчасного виконання тої чи іншої процедури і того чи іншого запиту від громадян. Буквально десь около місяця назад. Вот, я имел возможность присутствовать на э, встрече губернатора с общественниками, и там я, как оказалось, еще раз озвучил идею запуска ИГО в Черкасах. Вот. Идея губернатором была воспринята очень позитивно. Вот, как мне показалось, он был очень впечатлен, что есть такой ресурс, такой продукт, который позволит гражданам получать государственную услуги в электронной форме. Вот, он сразу же на месте как бы он определил человека ответственного, дал нам так сказать, куратора от ОГА, карманника Романа. Вот. Роман на сегодняшний день является руководителем департамента регионального развития. Вот. Ну и как бы в лице ОГА он нам будет всячески содействовать в запуске этого проекта. Пару дней назад нам удалось провести первую встречу волонтеров, вот, где мы определили ключевые роля на проекте конкретно в Черкасах. Таким образом, вот, мы сделали первые шаги, создали основную команду, которая будет заниматься дальнейшим развитием этого проекта в Черкасах. Дальнейшими услугами у нас в списке стоит это оформление субсидий и выдача социальной помощи при на рождении ребенка. То есть как, две таких самых популярных услуги, самые востребованные, одни из самых востребованных по всем областям. Вот мы решили их, собственно, тоже в числе первых и подключить. Как оказалось, благодаря некоторым энтузиастам и волонтерам с других городов, например, в Смеле это уже активно работает, уже оформляется субсидия. Да? То есть они самостоятельно, это без какой-то поддержки, с, благодаря своей воле, желанию и общению с местными чиновниками и точно так же их нему желанию, да? они это все запустили, у них это уже работает. То есть даже здесь, в Черкасах, это уже работает. То есть Айгов здесь, это уже состоявшийся Факт. Вот. Теперь задача так, чтобы этот процесс стал массовым, пошел по всем городам более активно, вот. как это работает, собственно, я могу вам продемонстрировать. Для того, чтобы воспользоваться услугами получения государственных услуг в электронной форме, любому гражданину достаточно иметь доступ к интернету, зайти на портал igov.org.ua, выбрать необходимую ему услугу для оформления и либо найти ее в поиске например, например, получение субсидии. Далее мы выбираем регион, область, в которой мы находимся. После этого второй шаг нас попросят авторизоваться через банк ID или через сертификат единого электронной подписи, который можно получить точно так же в государственном органе. Сделаем это сейчас через банк ID с помощью привата 24. Здесь мы своим обычным привычным способом авторизуемся, как в привод 2.4, получаем смс на свой телефон, вводим пароль из этого смс -а, и таким образом авторизуемся в системе. После этого мы получаем доступ к своему кабинету гражданина, в который у нас автоматически из нашего кабинетов в Приват 24 подтягиваются все необходимые данные для нас, которые не нужно уже повторно будет заполнять, предоставлять. То есть это место регистрации, паспортные данные. И нам предлагают оформить заявку, оставив подробную информацию, которую мы обычно, приходя в государственный орган, при оформлении этой услуги, делаем это все вручную на бумаге. Mm -hmm. Здесь мы это можем проделать в электронной форме, не спеша, не стоя в очереди, никуда не торопясь спокойно сидя дома. Здесь мы в полях проставляем внимательно проставляем, потому что если будет допущена ошибка оператор, который будет ее обрабатывать, он отклонит эту заявку. Поэтому внимательно проставляем, проверяем все абсолютно данные, чтобы они полностью соответствовали реальности. Если будет ошибка в заполнении поля, полей, допустим, мы здесь как-то неправильно впишем свой E-mail либо номер, система не позволит нам даже отправить заявку на оформление. и отправляем заявку. Вот система нам автоматически показывает о том, что заявка оформлена. Дубликат этой заявки приходит сразу же на e-mail. Уведомление о том, что обращение на тему получения субсидии получено. Абсолютно бесплатно, как для граждан, так и для чиновников так и для государства, собственно говоря. То есть э, здесь не нужно тратить никаких денег. Единственное, что будет необходимо делать, как и обычно при получении стандартных услуг, конечно же, нужно будет совершать какие-то платежи и какие-то прикладывать здесь уже дополнительно. То есть это не исключено. Да. Но сам процесс подачи заявки и взаимодействия э, с чиновником при оформлении той или иной услуги, он сам бесплатен и фактически исключает э, контакт с чиновником. То есть не нужно стоять ни в каких очередях, ничего не ждать, никого свободное, удобное время подать эту заявку и дождаться и получения этой услуги. Работа впереди предстоит очень большая, кропотливая. Необходимо будет большое количество координаторов за каждым конкретным органом, чтобы люди напрямую работали, постоянно курировали вопрос запуска услуг, конкретные услуги в конкретном органе. Нужно будет большое количество людей, которые будут помогать контролировать э, качество исполнения этих услуг, помимо того, что у чиновников будет возможность это контролировать, у вышестоящего начальства и у нас через эту систему. Дополнительно мы еще будем получать обратные отзывы от граждан, вот, э, обзванивая их, узнавая у них, что им понравилось, что не понравилось, э, как выполняется, э, что было сложно, то есть получать такие фидбэки от них, чтобы улучшить эту систему и улучшить саму взаимосвязь.